Цветают пионы. Все еще хороши, но уже очень много осыпавшихся. Я срезаю у них те, что отцвели, чтобы не тратили силы на создание семян. Пионы полумахровые, интересные. Центр лепестка нежно-розовый, потом переходит в более яркий, и концы лепестков, края тоже с окантовкой, с белой. Все они такие вот нарядные, интересные. Настало время цветения астровых. Ранние начинают цвести в августе, ну а самые поздние цветут в сентябре, октябре, и у нас в Заполярье не успевает. Поэтому я беру ранние сорта, альпийские, астры, это многолетние. Они успевают цвести. Многолетники из семейства астровых набирают красоту астроальпийская. Цветы из семейства астровых многолетние, цветут долго, продолжительное время. Их еще называют эригерон. Это уже зацветают лилии. В Заполярье лучше всего зимуют и цветут своевременно азиатские гибриды. Ну и ла-гибриды тоже подходят. Лилии из азиатских гибридов. Вот они, лилии. Еще много бутонов, которые раскроются. Август у нас начало цветения лилий. В центре цветка выбелено, но не настолько. А вот у этих выбелены. Это самое раннее. И уже лилии и тут расцвели. Это такие, а тут светлые лилии. Все больше расцветают, разные, яркие. Здесь такие, это бледная совсем. Лилии. Их становится все больше, и разные цветут. Вот они, красивые, нарядные. Лилии во всей красе.
расцветают дельфиниумы. Высокие, красивые. И цвет у них тоже разный. Вот у этих серединка светлая, а есть темной серединкой. Светло-сиреневый, а центр темный, как будто там какое-то насекомое сидит. Вот они, устремленные в небо. Цветут многолетние дельфиниумы. Они еще молодые. Цветут 3 года только со времени посадки. Увеличиваются и в росте, и кусты крепче, веточки становятся. Вот такой нежный цвет у этих дельфиниумов. Дельфиниум уже во всей красе полностью раскрылся. Бело-розовые цветочки. Ну, в принципе, мне очень нравится. И цвет со временем становится более розовым. Такой нежно-нежно. Розовый. Дождалась цветения белых дельфиниумов. Вот они, красавцы. Голубые рядышком. Дельфиниумы соперничают с голубизной неба. Вот они такие красивые. Настала пора цветения дельфиниумов. Вот они, высокие. У самого забора, чтобы ветер не сломал, привязывать легче. Шмели, как всегда. Прямо такой, как початок из цветов, плотно-плотно прижатых друг к другу. Это наоборот, в разброс, но цветы крупные и такие появляются и немного розовый, и голубой, и как-то смесь сиреневого цвета. Разные. Дельфиниумы хороши и в букете. Вот сорвала несколько разных видов. Еще белого не хватает, расцветает. А вообще я предпочитаю, конечно, ими любоваться в натуре. Оттенки абсолютно разные. От нежно голубого до василькового и бледно-сиреневый до фиолетового. Серединки тоже разные, и белые, и темные, как будто шмелик сидит. В букете они, конечно, нормально и стоят, и смотрятся красиво. А этот малыш дельфиниум молодой, маленький, самосев. Ну, перепылился, и как интересно. Вот такой полумахровый, да еще и двухцветный. Белый дельфиниум во всей красе уже раскрыл свои цветы. Рядом, конечно, красуется голубой. Вот они. А этот такой с переливами. Розово-сиреневый и голубой. Очень нарядные цветы. А это цветет белая герань. Она тоже уже садовая форма. Такая вот махровая. Колокольчик.
колокольчик во всей красе. Куст высокий, пышный, только-только начал расцветать. Это молочно-цветковый колокольчик называется. И белый молочно-цветковый колокольчик. Здесь цветут многолетние гвоздики. Сажала семенами 3 года назад, и с каждым годом они пышнее, куст цветов все больше образовывают. Гвоздички сажала семена из одного пакета, но получились немного разные. И от этого еще интереснее. Такая гвоздичка цветет. А это уже княжик расцветает. Вот они такие цветочки. Княжик цветет и вьется. А это монарда раскрывает свои цветы. Будем пить еще и чай вкусный с ее листочков. И она красиво зацветает уже. Вот они, цветы такие интересные. Монарды у меня несколько разных сортов. Цвет будет разный у цветков. Это вот такая яркая, насыщенная краска. Листья монарды используют для чая. Есть специальные сорта. Насыщенный такой вкус. Хотя из этой тоже вкусный чай получается. Цветет монарда. Цветы такие вот бордовые. А тут еще будет белая и сиреневая монарда. Монарда ярко горит на солнышке. И уже лобазник распушился вариегатный. Вот они, пушистые цветы лобазника и пестрые красивые листья. Сразу букет получился. Лилии и лобазник рядышком сидят и вполне дружно цветут. Дело тоже цветет, и деток уже по кругу. Вот так цветет молодила. Он отцветет, и родительское растение в основном всегда погибает, но остается много малышей, поэтому так он продолжает свой род, этот цветок. Розовый кустик бакопы все цветет. И эти тоже зеленые стебельки будут цвести. Зацветает хоста.
Ухост ценится как цветы, так и листья. Листья даже больше, потому что они бывают очень разные. Разные раскраски, разные рисунки на листьях. Поэтому очень интересны для садоводов. Ну а цветы чаще всего бледно-сиреневые, розовато-сиреневые, ну вот и белые. Это хоста. Выбросила такие стрелки, довольно высокие и прочные. И шорцы. Этот цветок называется лапчатка. Вот они такие яркие цветы. И лапчаток тоже много разных сортов. Такая она. Угу. Почти махровая. Вот и лапчатка травянистая. А сорт земляничный. Это уже седальцея из семейства мальвовых. Уже тоже хороша. Зацвел цветок из семейства мальвовых. Просвирник белый. Просвирник стоит весь в бутонах. Куст рослый. И будет смотреться довольно красиво. Расцветает рудбеки. Вот они. Это крупные цветы у этой. А там помелче есть. Это тоже рудбеки. Она помелче, но зато у нее серединка другая. Цветет почвопокровник. Это из суккулентов. Такой вот весь нежно-розовые белые звездочки. Сплошной ковер. Цветет, даже листочков не видно. Красавчик. Ромашка садовая, белая. Она крупнее обыкновенной полевой. Есть полумахровые. Пора цветения однолетников. Вот расцвела и шольце. Она у меня сама насеялась с прошлого года. Шольце, ее еще называют калифорнийский мак. Вот они разного цвета бывают. Оранжевый, желтый, малиновый. Красиво цветет и долго цвести будет теперь. Вот тоже однолетники. Годеция вся в цвету. Цветет до заморозков. Даже легкие, кратковременные
заморозки не боится. Это брахикома и ибериса листная. Она бывает разного цвета. Флоксы однолетние разных сортов. А это уже начинают расцветать астры. Будет это только начало. Будет их много. Разные. Вот, вот. То есть здесь будет тоже красиво. Это набирает цвет калибрахо. Ну, родственник примулы, но более мелкие листья и цветы. Тоже одна. Это тоже белые однолетки с медовым ароматом. Петунья. Это однолетние цветы. Разные. Бархатная, почти черная и светлая. Петунья. Тоже однолетняя. Это махровая петунья. Настурция из однолетних. Она у меня плетистая. Семена свои были, собрала. Разные.